Самый нежный и самый вкусный банановый кекс с изюмом. Нам понадобится 3 банана. 2 банана хорошо разминаем вилкой в пюре. Добавляем 1 яйцо, 70 граммов сахара и 2 столовые ложки сметаны. Еще 50 граммов растопленного сливочного масла. Добавляем 140 граммов муки и чайную ложку разрыхлителя и щепотку соли. Добавляем 60 граммов изюма и еще раз слегка перемешиваем. Выкладываем тесто в форму. 3 банан разрезаем вдоль, пополам. Красиво выкладываем сверху и слегка посыпаем коричневым сахаром. Отправляем в духовку на 350 по Фаренгейту или 175 по Цельсию на 40-45 минут. Для аппетитной румяной корочки в конце включаем режим бройл еще на 2-3 минуты. Разрезаем и наслаждаемся невероятно нежным, ароматным и слегка влажным банановым кексом. Обязательно приготовьте и не выбрасывайте бананы.